Приходя будить меня с утра, кого ты видишь, медсестра? Старик капризный, по привычке еще живущий кое-как. Полуслепой, полудурак, живущий, впору взять в кавычки. Не слышит, надрываться надо, изводит попусту харчи, бубнит все время, нет с ним сладу. Ну сколько ж можно? Замолчи! Тарелку на пол опрокинул. Где туфли? Где носок второй? Последний, мать твою, герой. Слезай с кровати, чтоб ты сгинул. Сестра, взгляни в мои глаза, сумею видеть то, что за этой немощью и болью, за жизнью прожитой большой, за пиджаком, побитой молью, за кожей дряблой, за душой. За гранью нынешнего дня попробуй разглядеть меня. Я мальчик, непоседа милый, веселый, озорной слегка. Мне страшно, мне лет 5 от силы, а карусель так высока. Но вон отец и мама рядом, я в них впиваюсь цепким взглядом. И хоть мой страх не истребим, я точно знаю, что любим. Вот мне 16, я горю, душой в облаках парю, мечтаю, радуюсь, грущу. Я молод, я любовь ищу. И вот он, мой счастливый миг. Мне 28, я жених. Иду с любовью к алтарю и вновь горю, горю, горю. Мне 35, растет семья. У нас уже есть сыновья, свой дом, хозяйство, и жена мне дочь вот-вот родить должна. А жизнь летит, летит вперед. Мне 45, круговорот, и дети не по дням растут. Игрушки, школа, институт. Все. Упорхнули из гнезда и разлетелись кто куда. Замедлен бег небесных тел. Наш дом уютный, пустел. Ну мы с любимой вдвоем ложимся вместе и встаем. Она грустить мне не дает, и жизнь опять летит вперед. И вот уже мне 60, но в дети в доме голосят, внучат веселый хоровод. О, как мы счастливы! Но вот погас внезапно солнце свет. Моей любимой больше нет. У счастья тоже есть предел. Я за неделю посидел. Осунулся, душой поник. Я ощутил, что я старик. Теперь живу я для детей, живу для внуков и детей. Но мир со мной, но с каждым днем все меньше, меньше света в нем. Крест старости взвалив на плечи, это устало мне куда. Покрыло сердце коркой льда, и время больно не лечит. О, Господи, как жизнь длинна, когда не радует она. И с этим следует смириться. Ничто не вечно под окном. А ты, склонившись надо мной, открой глаза свои, сестрица. Я не старик капризный. Нет, любимый муж, отец и дед. И мальчик маленький, доселе в сиянии солнечного дня, летящий вдаль на карусели. Попробуй разглядеть меня. Может, обо мне скорбя, найдешь себя.